В здании Голосеевской Рай-администрации собираются совместные патрули, в каждом по два милиционера и несколько местных жителей. Те рассказывают, контролируют всю территорию крупнейшего района столицы, хоть в ночной дозор идут далеко не все, кто говорит о необходимости самозащиты. То есть активистов, которые собираются, да, мы будем, и говорят, как сделать, очень много. А выйти в ночь, на самом деле, в десятки раз меньше. Но люди все равно приезжают, выделяют личный транспорт. Типичное правонарушение хулиганства, если активисты сами сразу вызывают милицию. Прибули на место, Побачили, як особа молода ногами збиває старшу людину, яка лежить на землі. Ми мирно розборонили, пояснили людям, хто ми, пояснили, з якою метою ми прибули для запобігання правопорушення. Викликали наряд міліції, викликали швидку допомогу. А це один із головних виїздів із столиці Одеська траса. Тут настоящий блокпост містних жителей. З противоположної сторони на КПП з розбитими окнами вже не київляні, а бойці 27-ї сотні самооборони Майдана. Говорять, сами автомобили не останавливают и не досматривают. Зовут гаишников из машины неподалеку. Вместе с патрулем события отправляются по темным столичным улицам. Участковый рассказывает, район неспокойный, есть наркоманы. А общественные активисты объясняют, куда в случае чего обращаться. В Голосеевском районе можно звонить из 102, также есть телефоны диспетчеров и есть горячая линия самообороны Майдана у случае чего-то Жители пока еще боятся, хоть постепенно ситуация нормализуется. Якийсь первый крок сделан для восстановления доверия до милиции. Ну, ни для кого не секрет, что и милиция боялась выходить на улицы сама. И мешканцы боялись. Мешканцы боялись и милиции, и боялись этих групп народных дружинников. Как долго еще дружинники будут выходить в ночные патрули? Вот типичный ответ. Я буду ходить, контролировать, патрулировать, ну до последнего, пока э, не увижу, кто мне что не говорил, пока я не увижу своими глазами, ну и не увидят мои близкие, что на районе спокойствия нету ограблений, разбоев и т.д. и т.п. По статистике МВД сейчас в сутки регистрируют половиной тысячи сообщений о криминале. В феврале прошлого года их было на тысячу больше. Александр Бондаренко, Юрий Кирча. События.